прохудились карманы, да зашить их некому. Вот и шляюсь в стельку пьяный, бегаю от зеркала, даже рупи не держится ни в руках, ни в присказке, а где-то жизнь вертится. Далеко ли, близко ли, за горой или за морем, ну где ж ты, суматошная, а в тихой моей заводи черти дохнут тошным. Седина ли в бороду, без ребро нет разницы, стали люди гордыми в будни и по праздникам. Стали люди грамотные, 10 классов каждому, а ежели меньше сраму-то, грамотные граждане. А вот помню, в коммуналке мы Новый год всем обществом, закусь, водка, жалко ли, по имени, по отчеству. А нынче двери крепкие, все глазки с цепочками. Что там твои крепости, связь-точками, спички вышли давеча, я вниз вверх по лестнице, что в питомник лающий, думал, кто-то взбесится. Я к ларьку, мамаша, мол, спичек дай без очереди. Она в ответ: давай, пошел, тоже мне, сыночек. Вот так вот и наладились, от горшка да к дизелю, а все весельем радио, да и по телевизору. А знаете, как хочется, чтоб по-человечески, по имени, по отчеству, ну, в общем, по-отечески.